Принудительную психиатрическую экспертизу использовал не только Каримов. Подобное практикуется в настоящее время в оккупированном Крыму. Заместителя председателя Меджлиса Ильми Умерова удерживают в сумасшедшем доме уже вторую неделю. Состояние его здоровья с каждым днем ухудшается. Его адвокат Марк Фейгин надеется, что в ближайшее время Умерова отпустят. Я уверен, что в ближайший день-два его отпустят. Ряд заявлений все-таки вышли. Это и Human Rights Watch сделал заявление, Freedom House, я видел, сделал заявление, представители Евросоюза в Киеве сделали заявление. То есть это означает, что возмутительными этими репрессиями в отношении Ильми Умерова озаботились уже те, кому это надлежит делать. Вопрос Ильми Умерова и репрессий против крымских татар будет точно уже обсуждаться и на парламентской ассамблее ОБСЕ, комитет прав человека, который сделал заявление, и в ПАСЕ. Украинская делегация, мне ее представители звонили, они сказали, будут выносить в повестку дня этот вопрос. Это точно будет в Европарламенте обсуждаться. Я не знаю, будут ли приняты какие-то резолюции дополнительные, конкретно по пакету Умерова или списку Умерова, как мы его назовем. Значит, это те лица из числа крымских татар, в отношении которых репрессии имеют место. Я не могу этого гарантировать, но то, что это будет обсуждаться, это точно. Позже Фейгин рассказал, что его подзащитного будут держать в клинике как минимум до 7 сентября. В связи с этим адвокат призвал активистов по всему миру выйти на акции солидарности с Ильми Умеровым в эту субботу, 3 сентября. Ильми Умерова не собирается отпускать на этой неделе, несмотря на то, что все процессуальные действия по экспертизе закончены. И это действительно создает угрозу его здоровью. Сейчас этот хэштег «Стоп-киллинг Ильи Умеров» приобретает не столько даже характер призыва, сколько отчаяния для того, чтобы внушить людям, что человек с таким набором заболеваний, но тем не менее с таким крепким духом, имеет право на широкую поддержку и солидарность. Практика этих Global Days показала, что российская власть, столь нечувствительная к призывам отдельных людей или организаций, очень чувствительна к широкому участию общественности. Госдеп США призвал Кремль освободить Умерова. Соответствующее заявление сделал пресс-секретарь Государственного департамента Джон Кёрби. Мы крайне обеспокоены задержанием крымско-татарского лидера Ильми Умерова. Мы понимаем, что его состояние здоровья сейчас критично. Он остается в принудительном психиатрическом заключении. Эта тактика удержания диссидентов в психиатрических палатах вызывает глубокую тревогу. Мы присоединяемся к международному сообществу и призываем российское правительство освободить его немедленно. Архиепископ Климент обратился к московскому патриарху и верховному муфтию России с просьбой освободить Ильми Умерова и других политзаключенных. В частности, священник напомнил о судном дне. Обратиться к вам, главе Русской Православной Церкви и духовному лидеру мусульман России, меня заставило вопиющее применение карательной системы России в 21 столетии по отношению к человеку, творению Божьему. Не хочу вас учить Святому Письму и Корану, в которых Всевышним заложена основа мироздания, любовь, сострадание и всепрощение. Хочу обратить ваше внимание на то, что происходит сегодня в Крыму. 24 августа 2016 года стал днем, переполнившим чашу человеческого терпения. Увиденное мною в психиатрической больнице города Симферополя повергло меня в шок. Попраны все нормы морали в отношении к Ильми Умерову. Всепрощение и милосердие не имеют никакого значения.